Мы сняли номер прямо на берегу, собственно, у нас Sea View, и, открывая глаза, мы прям видим море в полную силу, потому что панорамные стекла, панорамные двери в номере, они, открыты, а что стесняться, если ты можешь таким вот шикарным образом просыпаться сразу и видеть море, а засыпать под шумом волн. В общем, это круто, это классно, и это вдохновляет. С другой стороны, очень классно, потому что, в принципе, у тебя в отеле, в соседних отелях ты можешь поесть недорого, есть маленькие магазинчики практически в каждом отеле, и ты самые необходимые продукты, в том числе какие-то там прохладительные либо горячительные напитки, можешь купить там. Мы вообще